Думаешь, хорошо замаскировался? Смешно. На самом деле они просто объели все ветки и кустарники в нашем саду. Такого нашествия зайцев не было никогда. И вот кровать в нашем кострище он себе сделал. Мы там давно ничего не разжигаем, там выросла зеленая трава. Нет, чтобы сурепку есть. Но нужно почки объесть с роз, все погрызть, всю кору. Когда были у соседей собаки, зайцев все же не было. А сейчас что делать? И как их отвадить?